костер индейская свеча. Создай себя сам. Взяли наше полено, разрубили на 4 части. И в каждой уже четвертинке мы вырезали вот этот уголок острый, да. То есть получилось у нас вот такое вот дуло внутри, если сложить нашу свечу. Собственно, сейчас я в каждой половинке сделаю зарубки топориком, и, собственно, свяжу нашу свечу, чтобы она не расползалась. Сделали внутри засечки, вон можно посмотреть. Связали. Желательно, конечно, проволока, но не всегда в лесу есть проволока, поэтому накладываем бересту внутрь, этой стружки засовываем. Вот видите, то есть отсюда идет тяга, отсюда выходит, собственно, наш дым. Вот сейчас он разгорится, мы его чуть раздуем. Его еще называют деревянный примус, либо шведский огонь. Собственно, сюда ставим котелок, посуду, и он горит. Можно переносить, использовать вместо свечки. Создай себя сам.